Друзья, сегодня у нас музыкальный салон на тему «Любовь небесная и земная». И как художник эпохи Возрождения Тициан в одноименной картине стремился передать определенное душевное состояние, так и собравшийся сегодня цвет творческой интеллигенции постарается передать вам состояние земной и небесной радости и гармонии нашего прекрасного мира. Шляпу надену, приду к нему сама. Он увидит, вмиг сойдет с ума, сразу поймет, я ему нужна. Он со мной. Черные бровы, карие очи, темнее книжка, яснее гдень. Ой, очи, очи, очи и очи, де ж вы навчились зводить людей. Наша юность боевая нам дала такой наказ: чашу всю испить до края, чтобы вспоминали нас словом добрым, незлобливым, ведь служили мы отчизне. Там любви неизвестен обман, и привычка не расчет. Согласно Библии, в раю есть райский сад, там первородный грех имел Адам и Ева. Совсем неподалеку расположен ад для тех, кто Божьего был достоин гнева. Календарное лето, перевернув страницу, оставив дням привычное тепло, показывает чаще отблески зорницы, а небо осенью еще не протекло. Осень, туманное утро, будто в тумане, вдали садов перламутра, солнце заходное раннее, где наша первая встреча, яркая, теплая, тайная. Среди памяти вечер, красное словно тумане. Не уходи, тебя я умоляю. Море, не умирай, море на миг замирает, но вскоре снова бушует море. Болгары, не умирай, болгары на миг замирает. Тихо уходят в море, чайкой летать на просторе. Дай руку мне, красотка, замок со мной пойдем. Путь предстоит короткий, мы будем там вдвоем. Как сердце замирает,